Причина перевыборов на этом округе самая уникальная в истории Украины. законодательства, не допустимо. Внезапная смерть Игоря Еремеева дала старт новой битвы за депутатский мандат и контроль над главным богатством Волынского региона – деревом и янтарем. Игорь Еремеев, соответственно, он свою свою политическую, монополію. А після його смерті, власне, ця монополія, можно так сказати, дещо розпалася, і досить багато охочих з'явилося, щоб це місце посісти. Итак, 23-й округ с центром в маленьком городке Маневичи. На предвыборную гонку записались здесь 19 кандидатов. Ничтожно малое количество по сравнению с другими округами. Но не все из них пришли на выборы, чтобы победить. 8 участников гонки можно считать техническими. Досить много самовысованцев, кандидатов самовысованцев сегодня на этот период своей агитации не проводят. Близко 8 кандидатов. Реальные же претенденты борются за избирателей новыми грязными методами. Вот, например, кандидат от партии Лешка, Сергей Була. Мы даруем нашим выборцам, прежде всего, Вместо гречки он раздает людям вилла. Радикалы своим брендом виллами, вони они активно раздают вилла, лопаты и еще перманент по районам области. Как и его пастор. Вилла новин не гною. Де натуральні вила, це підробка. Натуральні вила в гною робочі. Сергій була питається бути ближе к народу. Но в реальності кандидата в нардепи вряд ли можна віднести крістіянам або навіть середньому класу. Все залежить від народу. Була владі товбуратина, тобто зданням в самому центрі Луцька. Буратіна це в торговий центр. А це сам торговий центр. так? Да. А це ж були Сергія, так? Да. Да, а, а бывает тут часто? Нет, не бывает. И радикала не очень смущает, что его торговый центр буквально замуровал жильцам соседнего дома нормальный вид из окна. Говорят, что за такое нахальство недовольные жители этого дома три года назад сожгли Сергею Буле его Тойоту Кэмри. Второй кандидат, який може надіятися на победу, это Людмила Кірда. Она вона в в областном обласному советі. не брезгует видавати чужі заслуги за свої використання наших здобутків, напрацювання те, що ми маємо в своєму позитиві, От використовують наші конкуренти. Это слова третьего кандидата в народные депутаты от 23 округа Ирины Констанкевич. Она же депутат Волынского облсовета. И ей не верится, что ее коллега Людмила Кирда хвастается строительством школы и стадиона, которые возвели на деньги чужого благотворительного фонда. Мы в Луцку сделали, реализовали низку таких спортивных объектов, и это, власне, продолжение этой программы. Ну и сказать, что они делают эту программу, ну, больше, чем выглядит абсурдно. Но это не единственная подстава против Констанкиевич. Спостергается, ну такая технология заведения депутатов. Э... Кандидате, точнее, и беззвучными именами. Вот в намерении, что кто-то здесь поплутает и не там поставит галочку. Речь об Александре Канановиче. Похоже, он сепаратист, который не боится давать интервью российским каналам. Еще Ленин писал, да, надо ждать революционного состояния, революционного настроения. Его зарегистрировали, чтобы отвлечь избирателей от похожей созвучной фамилии Константиневич депутаты-бандеровцы, ну, хотели попиариться, знаете, экономическим нельзя же похвастать ростом.